Два тижні у Борисполі працює нова патрульна поліція. Про першочергові завдання, проблемні аспекти та враження громади від роботи нових поліцейських. Ми дізнаємося прямо зараз від начальника управління патрульної поліції Борисполя Майї Браславської. Отже, однією з першочергових якби, причин вашого візиту до нас це познайомити вас із громадою міста. Тому для початку розкажіть, будь ласка, декілька слів про себе, свою професійну діяльність до призначення у Борисполі до назначения в Борисполь я работала в городе Киеве, управление патрульной полиции в городе Киеве. Э, значит, была на должности замкомандира роты, после чего отработала более полугода, меня назначили командиром роты. Вот. И последнее место, на котором я была закреплена это замкомандира батальона. От у вас назначили, ваше перше враження від ситуації з правопорядком в Борисполі? Общаясь с патрульными, которые уже достаточно у них было времени ознакомиться с городом, я сама неоднократно выезжала в город и в дневное время, и в ночное время. С городом знакомимся, город патрульным понравился. Большая часть полицейских, они являются жителями города Борисполь, знают его специфику, знают его проблемные места. Вот. На данный момент идут отработки, строятся планы вот, по решению задач. Задач много, планов тоже много, но все методичным образом разрабатывается, и патрульные привыкают к данной обстановке в городе. Какие из этих многих задач я пишу, Ну, основные задачи, как бы, не могу сказать, что какие-то проблемы более важные, все, все проблемы не важны. Все, что касается Порядки на дороге – это правила дорожного движения, нарушение этих правил, все, что касается админнарушений, воровство, грабежи, воровство с автомобилем очень часто, и острые есть проблемы с этим. Никому не секрет, это все связано с экономической составляющей вот, страны. Поэтому проблем много, и стараемся всеми силами и средствами, реагировать на все правонарушения. Ну самое основное, все-таки надо что-то предпринимать глобально. Пока мы, я боюсь даже говорить об этих глобальных, как бы, переменах в городе, но вот улица Киевский шлях, она является проблематичной улицей. Все знают, и граждане обращаются и об этом все больше и больше идет разговоров о том, что улицу надо разгружать в часы пик проехать невозможно. Городской транспорт, перевозчики жалуются на то, что много людей, кто едет на Киев, забирают пассажиров, они их отвозят, они группируются, выстраиваются очереди вдоль дорог. Вот. Общественному транспорту неудобно подъехать, высадить граждан, совершить посадку-высадку. Вот. Будет проводиться в этом плане и уже в часы пик направляється кілька екіпажів для відпрацьовування даних проблем. Окрім водіїв, які беруть так званих попутників, які, можливо, паркуються в неналежних місцях, які ще є методи, які в вашій компетенції, щоб трошки розвантажити київський шлях? Ну, розумієте, питання, це комплексная проблема. Спочатку, коли, по історії, якщо почитати, місто, коли будувалося, Как бы не был рассчитан на такое количество жителей города, он не был рассчитан на общественный транспорт в таком количестве. Также многие водители, пересекающие, например, трассу, заезжают большим транспортом, грузовым транспортом через черту города. Это делать нельзя, если это в объездные дороги. Объездные дороги в техническом состоянии, в тяжелом техническом состоянии, и проскакивают. Это все создает нагрузку на одну из главных улиц, и мы сталкиваемся с проблемой. Перевозчики ⁇ это тоже является проблема, и эта проблема она будет решаться, потому что ну, жителям города просто не добраться куда-то, дождаться транспорт, водителям неудобно. Есть уже первые как бы, позитивные моменты в этом плане, есть отклики. Водители транспортных средств к нам обращались и говорят, что даже утром, как превентивно, полицейские находятся на улице и уже нет такого, такой загрузки на этот транспорт, который выезжает в Киев и возит с собой людей очереди. Люди понимают, что это является правонарушением, водители, в свою очередь, тоже понимают, что это нарушение. Стоянка, парковка практически происходит, это все на основах общественного транспорта. Они это понимают многим уже вынесли не только устные предупреждения, но и админ постановления. Вот. Я думаю, эта проблема, она сама собой остро не будет так стоять, это будет решаемый вопрос. Таке практичне питання. Нові патрульна патрульна поліція, яка пройшла трьохмісячне навчання. Теорію, можливо, знають, я впевнений, що знають, але не мають практики в реальній роботі. Наскільки вони на даний момент є кваліфікованими в цьому, і скільки потрібно часу, щоб якби, вжитись, зрозуміти це все побачити. На даному етапі поліцейські, так, да, вони пройшли курс, я з вами повністю согласна. Це був теоретичний курс, на практиці. Сталкиваются полицейские с многими вопросами. Это придет. Ну, они найдут ответы на эти вопросы после того, как они поработают на улице, пообщаются с гражданами. И есть от маленькой причины. Вот, заговорить с человеком и сказать ему о том, что э, вот вы нарушили, это тоже искусство, к этому надо прийти. Большинство к этому сейчас еще ребята не готовы, им надо общаться с гражданами, переступить этот порог чисто человеческого какого-то стеснения, неуверенности в себе. Да, они уже защищают права граждан, у них уже есть раскрытые грабежи, они уже находили автомобили двойники. Это они уже делали и могут. В плане вот таких вот технических моментов опыта ну, надо опыта набираться. Не с каждым днем, я смотрю, у них это лучше уже получается. И ну, самообучение, плюс те э, занятия, которые у нас проводятся, по э, общение с юристами, э, тактическая подготовка. Э, то есть все делаем для того, чтобы полицейские базу свою расширяли, знания улучшали, укреплялись. Ну, Работа идет в этом плане. Как вы ви с з Бориспільським відділом полиции и в чем різниця ваших функций? Значит, за время несения службы наладили контакты, взаимосвязь, все у нас получается. Информация, наработанная годами, десятилетиями Бориспольским отделением полиции, нам была предоставлена. Мы имеем полный объем документов и материалов по городу, касаемо людей, группы риска. Вот. Вместе у нас сейчас проводятся брифинги, на которых мы обсуждаем и знакомимся. Отделов много, там, криминальный блок, и юридическая там, помощь с нашей стороны, с их стороны. Вот, поэтому идет полная взаимосвязь, взаимодействие. Я думаю, если в таком ключе, как мы начали, если мы продолжим не будет никаких у нас недопониманий, скажем так, в службе. Мы не хочу сказать, мы новая полиция, мы работаем там что-то кардинально отличается. Да, поменялся закон, поменялись нормативные акты, закон о полиции вышел, но специфика не поменялась. Есть преступление, его надо раскрыть. Есть проблема, ее надо решить. Если что-то не получалось до нас, нас сейчас больше стало. У нас есть больше средств, у нас автомобили есть. Значит, те проблемы мы вместе с отделением полиции города Борисполь соединим все силы, подумаем, как нам это лучше сделать, как это быстрее сделать, как это сделать эффективнее и будем работать. А в практичном плане, что входит до вашей функции, а что до их? Вы работаете одну справу, что до еще и э, ну, цель у нас одна, но приходим к этой цели, как бы, к логическому завершению чуть по-разному. У нас есть автомобили в достаточном количестве, у нас есть личный состав, я имею в виду управление патрульной полиции города Борисполь. То есть как бы есть средства, и мы эти средства используем как в расстановке сил, все принимает участие. К нам в отделение полиции задержанные не приводятся, они приводятся в отделение полиции Борисполь. Заявления могут написать граждане как у нас, так и в отделении полиции местном. То есть, в принципе, функции, график работы мы работаем 12 часов. Патруль нон-стоп это одной сменой. В совокупности это получается 24 часа патрулирования беспрерывного. Вот. Ну, а сотрудники управления полиции работают в своем, в своем графике, при своих, в своем расписании. То есть все вопросы, которые у нас пересекаются, там э, доставка граждан непосредственного в отделение, написание заявления, следственно оперативная группа она выезжает также с отделения полиции. То есть как бы функции разные, но на одно дело. Разумеется. А також, наскільки відомо, одним із акцентів саме нової поліції реформи є більш тісний зв'язок охорони правоохоронців з громадою. Які на даний момент враження, можливо, відношення громади міста до нової патрульної поліції. Хочу сказати, ну, відведіти на цей питання об'єктивно. Є громадяни, які... Вот э, готовы обнимать, сжать руку, и мы готовы слушать их благодарности. Есть люди, э, у которых есть, например, пожелания. По-доброму, вот, по-человечески пожелания там, профессионализма, там, терпения, э, там, ни в коем случае не, не поступать, там, как, как может быть раньше, люди сталкивались с какой-то проблемой, не было, может, какой-то такой близкой взаимосвязи полицейские и граждане. Сейчас уже ну, как бы этого порога нет, и мы можем свободно, открыто общаться с гражданами. Они могут нам открыто говорить все, все, что они о нас думают. Ну, мы как правоохранительные органы мы это все слушаем, принимаем во внимание и готовы как бы, работать с гражданами на одно дело. Они нам подсказывают, если если это ну, Уместно. Мы принимаем решения, улучшаемся и, и как бы работаем на, на плюс. Если кто-то недоволен чем-то там, работой, все, он всегда может э, написать звернение, жалобу. Это нормально, нами это абсолютно спокойно воспринимается. Потому что э, кто нам еще укажет на наши ошибки, как не граждане. Мы, мы ведь по сути работаем для граждан, для жителей города Борис. Поэтому. И все пожелания мы не рассматриваем это с точки зрения агрессии. Мы это не берем на свой счет э, на личности. Мы знаем, что нам надо работать, полицейским надо э, быть э, лучше подготовлены. Это их тоже будет стимулировать на то, чтобы нести свою службу как можно лучше, там, не допускать каких-то мелких ошибок. Ну, это от малого до великого. Поэтому я думаю, что все граждане довольны, потому что видят, э, патруль ездит. Патрульні не ігнорують визови, стараються ребята максимально швидко прибыть на місце происшествия. Я вижу по э, успешности, у них виходить. А якщо брати так статистично, то э, скільки правопорушень розкривають там, допомагають їхньому розв'язанні э, патрульні більше по викликам, чи більше по тому, що вони самі патрулюють, бачать і натикаються на такі речі? Сегодня я смотрела как раз статистику, вот, значит, данные с первого числа по сегодняшний день. Вызовов по 102 полицейские получают меньше, но отрабатывают они, ну, в 200-300 процентов у них идет, они забивают на планшет задания, они видят правонарушения, они видят проблему, они сами себе ставят задания на планшет, отрабатывают э, в электронном виде, они пишут отчет о том, что, какая была проделана работа, и это все фиксируется в базах. Поэтому по 102 вызовов с каждым днем их становится больше, но отработанных вызовов полицейским, то есть они сами себе назначают задания, таких заданий более 600. Это за какие период час? Это с 24 по 30-а частина. І от буквально з 1 по 5 по 6 число більше 200 е э, завдань, які поліцейські самі собі забили на планшет. Е, якщо говорити більш простіше, за добу, так, омовно, скільки приблизно відходить викликів, скільки правопорушень обробляють поліцейські? 180 сами, 20-25 до 30, 102 лінія 102. Скільки різниця? А якщо вже по цифрам, то скільки одночасно поліцейських патрулюють місто саме в процесі роботи? 28 восемь чоловік в городе работает. Это 12 патрулей. И 16 чоловік аэропорт Барис бы вистачає для хотілось більше, тому що виден результат і руководство аеропорту им подобається з нами працювати, нам подобається з ними працювати. Вони б хотіли, щоб ми обслуживали не тільки термінал Д, але и всі термінали і как території, щоб би, от, ми теж там були. Також цікаве питання по оснащенню поліцейських ну, що вони мають з собою для скажімо так, буйних, неадекватних людей, і в яких ситуаціях вони можуть це застосовувати, ці Методи зброї можливо. все техническое все техническое обеспечение полицейского это строго регламентируется законом Украины про национальную полицию ничего дополнительного полицейские не используют в набор в стандартный набор то есть поясная система которую мы можем видеть на полицейском там будет обязательно табельное оружие магазин баллончик пр наручники и все Зброя боевая, четырехматичная? Боевая. А уже застосовывали? Нет, еще нет. И я думаю, что таких случаев у нас не будет. По, мелочам, по пустякам. А в целом уже использовались такие более тесные за кроме словесных, для затримания? Ну, конечно, же, было вот за время несения службы в Борисполе. В основном это люди, находящиеся в алкогольном опьянении, ну и задержанный был задержанный значит, гражданин с наркотиками по ориентировке он скрывался от патрульных было преследование ну и соответственно задержание были надеты наручники конечно сейчас час начальном навскидку мы проходили и правильно? И ну, Владеть он им укористовывается час работает и может к нему так в выпадках когда ну больше неж Полицейских, насколько силы ревни будут, скажем так. Ну, хотелось бы отметить, что все полицейские, они прошли физическую подготовку за время обучения. Все молодые, здоровые, молодые люди, которые прошли ВЛК, по здоровью проблем у них нет. Знаниями они обладают в плане там, самообороны и таких моментов, все, что касаемо, касаемо применения физической силы проводятся занятия. Многие действующие сотрудники полиции являются профессиональными спортсменами. Есть у нас греко-римская борьба, боевое самбо. То есть есть люди, которые профессионально всю жизнь занимались спортом. Но вот на данном этапе своей жизни они пришли служить народу Украины. Вот поэтому у всех физическая подготовка на высоком уровне. И Физическую подготовку мы всегда будем, но ну, это будет одно из наших таких основных таких задач, это уровень, который всегда должен быть одинаковый, полицейский всегда должен в этом плане, он должен развиваться, будут проводиться занятия, учения, совместные учения. То есть всегда полицейский должен быть в лучшей физической форме. Одно из острых таких запитань про порядку в Борисполе, которые поднимались сейчас в начале реформ, это пищепатрули. патрули. В первую очередь, это городской парк. Как наразі сейчас, сейчас с этим ситуацией, с этим вопросом? Да, мы отмониторили зоны отдыха города. Есть парки, есть озера. Еще неделя, и люди будут на выходные дни выходить, проводить время на свежем воздухе. Пешие патрули, они как бы теоретически они должны быть. Личного состава, который работает сейчас в городе Борисполе, вот он у нас рассчитан на аэропорт и автопатрули. В дальнейшем, я думаю, будет рассматриваться такой вариант, как расширение штата, и будет и пеший патруль, который будет эти зоны более, как внимательно брать вот на зону, на период каникул, праздников и все остальное. Пока мы эту решаем проблему так, что если это выходной день, это парк. Це зона отдыха, там патруль буде проезжать намного чаще, ніж там обычные дни. дні. Тобто там будуть розставлені определенні задачи по охрані по охранні громадського порядку. Скажімо, той же міський парк до Нього багато скарг на нього надходить. Навіть якщо там їхати десь на автомобілі, то його навіть зорово, наскільки мені відомо, неможливо так весь. Оглянути, чи будуть якось хоча б свята, коли там да. підвищена кількість людей, там буде поліція. Звісно, буде. В праздники і в такі дні, коли велике скоплення йде віддихаючих, да, там будуть поліцейські обов'язково. Також у Борисполі працюють громадські формування з колишніх атовців, з людей з військовим досвідом, доволі успішно, наскільки нам відомо. Наскільки тісно ви з ними співпрацюєте? Были у нас такие короткие встречи с общественными организациями по охране гражданского порядка. Как бы мы узнали их специфику работы, о нашей специфике работы. Ребята знают, мы будем с ними сотрудничать в нормах закона, в первую очередь, и действующих актов и всего остального. Они готовы нам помогать, подсказывать. Мы от такой помощи не отказываемся. И если в дальнейшем у нас будут какие-то интересные проекты, будем их осуществлять. Почему бы и нет? Для більш плідної співпраці на благо правопорядку в нашому місті. Що ви можете сказати нашим громадянам? Для того, щоб наша робота як правоохоронних органів проходила в В правильном ключе, чтобы наши преступления в городе раскрывались эффективнее. Конечно же, хотелось бы попросить жителей города Борисполь плотно сотрудничать с полицией, чтобы граждане реагировали, если они замечают какие-то правонарушения, не стеснялись, звонили 102, ожидали полицию. Хотелось бы, чтобы граждане плотно сотрудничали в даче там, свидетельств, какие-то факты. Очень часто бывает, что полицейские приезжают, и свидетелей на месте нет. Люди стесняются, но ну, это, это можно объяснить, в принципе, в этом ничего такого зазорного нет. Это право каждого давать, не давать. Есть моменты, когда это надо делать, и надо в этом плане сотрудничать, потому что э, такие моменты, они важны, и это нам упростит э, процедуру раскрытия преступлений. Вообще сотрудничать э, с э, городом, и дружить с гражданами очень важно. И мы бы очень хотели, чтобы наше сотрудничество было дружеское, с пониманием, и люди подсказывали полицейским, где какие есть моменты. Потому что есть такие скрытые камни, подводные реки, и вот граждане, они хорошо знают. Мы готовы прислушаться, отрабатывать проблемы и работать вместе. Дуже дякую вам за визит в нашей студии. сподеваемся на подальшую плитную співпрацю. Спасибо большое.